Когда ученые открыли центральную часть, они обнаружили пустой объект. То есть царские захоронения были специально смещены к краю кургана на 14 метров, чтобы обмануть древних расхитителей могил. И именно здесь обнаружили более 20 килограммов золота. В этом зале забронированными дверями представлен загробный мир древних кочевников. Золотые бляшки в виде кошек, украшавшие погребальные одежды царя и царицы. Мельчайший золотой бисер, которым были расшиты штаны. Наконечники стрел, железные ножи и кинжалы с тончайшей золотой инкрустацией. Из предметов ритуального назначения – бронзовые зеркальца и золотая чаша. Все эти находки обнаружили петербургские археологи под руководством научного сотрудника Государственного Эрмитажа Константина Чугунова при раскопках Большого каменного кургана в долине царей. В захоронении было найдено 11 тысяч предметов. Реставраторы вдохнули в них новую жизнь. Работа, конечно, древних мастеров которые золото вот это обрабатывали, оно поражает. То есть в те времена и так обработать такое количество золота, такие драгоценные материалы найдены, это, конечно, уникальная работа. То есть я просто под впечатлением аналогов не видел там в других музеях, не так много их посетил, но ничего подобного я не встречал. Только одна из золотых 20-сантиметровых женских шпилек в виде оленя на расческе оценена примерно в 2 миллиона долларов. Историческая же ценность коллекции не поддается никакому денежному выражению. Благодаря этим находкам ученым удалось восстановить особенности образа жизни людей той эпохи. Жемчужина выставки «Гривна» – символ верховной царской власти. Она была изготовлена 2700 лет назад. Это самый массивный предмет, найденный в этом погребении. Вес ее полтора килограмма передняя часть, она у нее прямоугольная, да? Передняя и верхняя часть покрыта припаянными изображениями кошачьих хищников. Их должно было бы быть 138, но вот одна выпала еще при жизни царя. Круглая в сечении часть, она покрыта четырьмя спиральками животных, различных животных, с, изоб... с подогнутыми ногами, не друг за дружкой, как бы по спиральке друг за дружкой идут, ползут. Изящные ювелирные работы фигурки тигров, кабанов, оленей, лошадей, вырезанные из золотой фольги, перевернули представление ученых о скифской цивилизации. Этих артефактов оказалось достаточно, чтобы сделать одно из главных археологических открытий 21 века. Горный регион Саяна Алтая, он и был пророден из Здесь находятся самые древние памятники, но они находятся здесь в долине царей, который может, можно отнести к скифскому времени. Это один из них Аржан. Один, который находится недалеко от деревни Аржан, раскопанный в 70-х годах Ленинградской экспедиции совместно с Туринским институтом. И второй курган, который рядом с нами находится, курган Аржан-2, который дал очень много находок, золотых находок. Вот и в нем, конечно, он, как я был со силами российско германской экспедиции. Реликвии из долины царей позволили ученым получить представление о технологии производства ювелирных изделий, воссоздать костюмы той эпохи и детали обряда погребения представителей скифской элиты. Земля Тывы хранит еще много загадок. В одной только долине царей насчитываются сотни больших земляных и сложенных из камней курганов. В перспективе Аржан-2 должен стать музеем-заповедником под открытым небом, где можно будет прикоснуться к истории предков. Ольга Максюшна, Алексей Фролов. Специально для «Утра на Енисеи».